Дерябинский сельский дом культуры Ирина Отрадного. Александр Твардовский, мать. Все забрали, хлеб, муку и сало, все углы обшарили в дому у старухи. Слова не сказала, людям говорят, а тут кому? И маячит тенью одинокой под своими окнами она. Велика война, сыны далеко, и народ в лесах, кругом война. В огороде вытоптаны гряды, яблоки оборваны с листвой. Все видала строгим скрытым взглядом и седой кивала головой. Молча обходила их сторонкой, берегла ни скарб свой, ни жилье. Одного боялась за девчонку, только б не приметили ее. Берегла, из рукава кормила, а когда увидела, идут, обняла. Беги, покуда силы, родненькая, лучше пусть убьют. И сама, как птица-мать, навстречу отвести врага на малый срок. И схватил один ее за плечи, а другой сорвал с нее платок. Но какой огонь еще был спрятан в этой слабой, высохшей груди! Усмехнулась, глядя на солдата. Со старухой справился. «Веди!» Повели, поволокли на муки. За любовь и честь держать ответ. Заломили ей, связали руки. Руки, что трудились столько лет. Что варили пищу, рожь косили. Что соткали версты полотна. Что сынов богатырей взрастили. Далеко сыны, кругом война. Били, не убили, как собаку бросили. Очнулась от росы. Вот и ладно, можно хоть поплакать, чтобы слез не увидали псы. Под родимым небом деревенским, что роилась звездами над ней, стала плакать наголос, по-женски, вспоминать далеких сыновей. Велика война, сыны далеко, не услышат, что тут шепчет мать. Ленушка, ленок мой синеокий, только б ты успела убежать. И забылась мать в мечтах о детях, на сырой земле теряя кровь, и очнулась рано на рассвете. Русские в село вступали вновь. Подобрали ловко, аккуратно старую измученную мать. Не своя, но было всем приятно матерью старуху называть. И она хоть никого не знала, кто воды ей подал, кто помог. Каждого от сердца называла радостно и ласково. «Сынок,